Прекрасно, я просто зашел на минутку сказать вам, что меня не будет на свадьбе. Вместо этого я еду на белую вечеринку в Майами. Пока. Ты не можешь пропустить мой особенный день. Эгоистичный хрен. Как всегда, объективность остается мне. Подумайте, вы на самом деле не хотите, чтобы я пришел, правда? Мне нужно быть под воздействием химических препаратов уже только для того, чтобы прийти. Я буду пьян, я буду скучать, не говоря уже о том, что буду выглядеть лучше, чем невеста. Я оскорблю всех лесбиянок. Я прерву церемонию танцем на столе. Неизбежно перетрахаю всех симпатичных парней, геев, натуралов и неопределившихся. И, наконец, я засну голый. Ворча о дешевой выпивке. Вы потеряете достоинство, друзей и последнюю рубашку, расплачиваясь за ущерб. Черт, я вам должен не делаю, уезжая из города. Счастливого пути! Have a safe trip.